Что, какие прогнозы? Сегодня снимем? Завтра дождь. Ну все, окей. Хорошо снимаю. Приветы всем. Всем приветы. Все, вытаскиваю головку. Пока нет. Снимаем? Герыч, тормоз. Вот этот шланг я должен снять. А что не изолентой скручены? Ну а куда он идет? На карман? Отойди. Постойте. Подожди. Компот. Герман. Ой, Герман, голландчик. Пальцы. Мои же пальцы, что плохо? Что-то тут, по-моему, еще один. Нажми паузу. Шаг. Подожди секунду. Там Honda. Давай Сейчас приподнимем мы сюда. открыли. Герыч, что за нахуй? Подожди, здесь что-то держит. Ну, подожди, он не открутил что-то здесь. Да, сзади что-то, блядь, держится. Прям по любасу. А ну сейчас Да попробуем. вон труба его. Который? На тазик. Что там? Это да. Не, я сейчас там сверху соберу. Ты это Ага, боковое смещение. Не боковое, это в смысле вот в эту сторону. Вот он и гремит. А вкладыши? А вкладыши нормальные, брат. Все 4 меняем? Естественно, надо вытащить палец, проверить пальцы. Но они в комплекте Возможно, придут. сами шатуны надо будет этот реставрировать. Либо менять. Ну, Все. Завтра это видно будет? должно быть видно. Все. Я тут телефон сфоткаю, я отправлю. Да. Вот. Меряем зазор, да? А можем так глубоко не ходить. У нас там зазор идет. 0,18, 28. Давай, я поснимаю, ты походишь просто. Проводятся замеры по зазорам колец. Все по оригинальным мануалам. Все на высшем уровне. Проходит сборка шатунно-поршневой группы двигателя Mazda 6 2.0 SkyActiv 2013 года. Чисто так, как на операционном столе. Улыбнись, передай приветы кому-нибудь. Алану передай, чтобы он потом смотрел через 80 лет, как мотор на Мазе собирались, и вспомнил о тебе. Привет. Смотрим, как он крутит. Крутится хорошо. Смотря как крутить. Цельный шатун. Мастерство настолько мощное, что он от удара ломает его на две части. Но это все технологический процесс. Это, говорит, из той серии, когда... Ну, ты можешь не сомневаться. Дальнейший процесс сборки, следующий этап. Установка поршневых колец на собранный шатун. Проводит специалист. Давай лицезреть его будем. Ага. Вот этот тип контролирует. Он из-за сборки данного Ты двигателя. обратил внимание, какие тонкие кольца? Да.
собранная у него- поршня. Понял, головка, как раз вытеснители. Степень Камера сжатия сгорания, высокая. Дизельные темы. Понял, Я камера сгорания. Да, она видишь, что тут бьет и распространяет здесь, ну, видимо, топливо отталкивается, да, ну или это за счет этого Здесь- охлаждает. Обогащенная смесь внутри. И поджигается тоже здесь. Соответственно, вот здесь уже может быть сверхобъединенная смесь. Ага. И при этом больше мощность и высокая степень. Как бы здесь же этот устойчивее к детонации будет. Ставим второе кольцо вырезанной частью вниз. Я! Тогда Заур пусть разменивает. А Эркус ты сам соберешь, если что? Конечно. А? Да соберет, да, пиздец. А Да. первое кольцо, ну видишь, кромка, угол отрезанный вверх. Внутренне отрезанный. Ну так надо. Придумали мы, запатентовала Mazda. И так проверяешь. Да ты все равно звук вырезать будешь. Вот лицо компании. Ну сделай ровно. Ну как на паспорт. Это двигатель. Все чисто, все внятно, все четко. Это Алан производит сборку навесных деталей на ГБЦ нашей Предварительная сборка. Мазды. Да, предварительная сборка, поправляет он меня. Мои эрудиции, квалификации, держу я ее. Моей эрудиции, квалификации в данном вопросе недостаточно, поэтому он меня поправляет. Но визуально все красиво. Создаст эффект вот этот, да. Валы, рокералы. Сейчас я тебе дам. Иди сюда. Памяти мало быстрее. Здесь вот. Давайте вот планшет, вот ты его бах, вот так закрепил. Продолжаются сборочные работы по Мазде. Головка стоит на месте. Все тот же человек ее собирает. Все чисто, все красиво, все технично. Все как надо. Сейчас выставим метки. Все в процессе, все вроде по плану. Че, попадают метки? Ты затянул? Нет. Надо будет затянуть это. Подожди, а здесь для этого где этот? Там же этот. Чего? Вот он же просто здесь одевается. И че? Здесь он больше никак, и просто придавливается. Все наверное. никак. Все, вот он и запуск. Вроде все поставили. Тишина. Пальцы перестали стучать. Ждем клиента. Все. Машина готова.